Alors, la règle, je ne sais pas comment on dit en russe, elle est très connue en français sous le nom de règle de l'association libre. Не знаю, также это правило основное психоанализа известно в России, но во Франции оно достаточно известно и звучит как правило свободных ассоциаций. C'est une règle qui est généralement énoncée en tout début de traitement. И это то правило, которое всегда сообщается в самом начале психоаналитического лечения. Et en gros, c'est une règle qui dit dites tout ce qui vous vient à l'esprit. И так в общих словах это, или грубо несколько, это правило звучит следующим образом. Говорите все, что вам приходит в голову. On peut préciser les pensées, les sensations, les images. И можно уточнить, что речь о мыслях, о ощущениях, об образах. Et on peut aussi préciser en essayant de rien omettre, même si ces idées paraissent étonnantes, illogiques, scabreuses. И дальше можно еще уточнить, даже если вы не должны ничего отбрасывать, даже если эти идеи кажутся вам нелогичными, вас тревожат, беспокойными. Alors, c'est une règle qui dit au fond, soyez libre. То есть это то правило, которое в своей сути говорит нам, будьте свободны. Mais on sait bien et on s'aperçoit vite. Но достаточно быстро мы замечаем и понимаем это ясно. Qu'il ne suffit pas de dire aux gens vous avez le droit de tout dire. Что недостаточно сказать пациентам, у вас есть право говорить все, что вы хотите. Pour qu'ils soient capables de tout dire. Для того, чтобы они оказались способными все сказать. Et on peut même dire que si on formule la règle au début, и даже можно сказать, что если мы такое правило формулируем в самом начале, on est à peu près sûr qu'elle ne sera suivie au mieux qu'à la fin. Мы не можем быть уверенным, оставаться уверенными в том, что этому правилу пациенты будут следовать до самого завершения. La règle, c'est une liberté qui est donnée. Это правило содержит в себе свободу, которая дается. Mais c'est surtout une liberté à conquérir. Но это такая свобода, которую еще надо завоевать, схватить. Être capable comme ça de se laisser parler librement de tout ce qui vient à l'esprit. Быть способным говорить свободно обо всем том, что приходит на ум. Ça ne peut se faire que si on a récupéré une certaine liberté intérieure. Это вряд ли возможно без того, чтобы обрести хоть некоторую внутреннюю свободу. On peut dire que c'est ça le but du traitement. И можно сказать, что это самое начало лечения. Rétablir une libre circulation des pensées à l'intérieur de soi. Которая состоит в том, чтобы установить свободную циркуляцию мыслей внутри самого себя. Et on peut espérer qu'à la fin d'une cure de psychanalyse, и можно надеяться, что по завершении психоаналитического лечения les gens puissent avoir intériorisé cette méthode. У наших пациентов получится этот метод интериоризировать. Et en cas de difficulté, ну или можно сказать, что получится усвоить. И в случаях трудностей ils puissent avoir recours à l'associativité libre. И прибегая к этой ассоциативности свободной. Donc la règle et la méthode, c'est à la fois une règle et une méthode pour faire la psychanalyse. То есть это такое правило и такой метод, без которого не может состояться психоаналитическое лечение. Mais c'est d'abord c'est aussi une règle et une méthode pour se soigner. И это без которого не может состояться психоаналитический метод, но также это и метод для того, чтобы себя лечить. Et c'est une méthode qui signifie qu'au fond, on va mieux, on va pas trop mal. И это такой метод или такое правило, которое подразумевает, что постепенно нам становится лучше, что мы меньше страдаем.
laisse les pensées, les émotions, les images circuler librement à l'intérieur de nous. Тот самый момент, когда мы позволяем мыслям и образом свободно перемещаться внутри нас. Et quand on raisonne sur la méthode, sur l'associativité, on pense surtout à cet aspect de la règle. И, конечно, когда мы мыслим сам метод психоаналитический, мы всегда вначале думаем об этом правиле основном. Mais on s'avise moins que si cette règle a un sens, и если у этого правила и есть смысл, si à un moment donné Freud formule cette règle, если Фройд в какой-то конкретный момент времени формулирует подобное правило, c'est parce qu'il a une théorie du fonctionnement psychique, то это только от того, что у Фройда была теория психического функционирования, et que sa théorie énonce que le fonctionnement psychique est un fonctionnement associatif. Теория, которая стояла в том, что психическое функционирование – это ассоциативное функционирование. Si vous relisez, par exemple, l'esquisse d'une psychologie, Если, например, вы перечитаете набросок научной психологии, qui est le premier travail théorique un peu important de Freud, которая была такой первой важной теоретической работой Фройда, vous allez vous apercevoir que la manière dont il décrit le moi, то вы заметите, что то, что он пишет, и тот способ, которым он описывает «я», le moi c'est un ensemble d'éléments qui sont associés entre eux. Что «я» есть совокупность элементов, связанных между собой. Quand il décrit ce qu'est une représentation, И когда же он описывает, что есть наши представления или репрезентации, les représentations sont des éléments associés entre eux. То эти репрезентации тоже представляют из себя элементы, связанные или ассоциированные между собой. Il faut avoir à l'esprit que Freud est neurologue. И нужно держать в уме, что Фройд был неврологом. Et qui travaille à une époque où on vient de découvrir les neurones. И работал как раз в то самое время, когда открыли нейроны. Et les associations de neurones. И ассоциации нейронов. Et où on vient de décrire les réflexes conditionnés. И этот условный рефлекс. C'est un russe qui a décrit les réflexes conditionnés. Ведь русские открыли рефлексы. C'est Pavlov. Это Павлов. Et que les réflexes conditionnés, c'est des éléments qui sont associés entre eux. И что этот условный рефлекс состоит из элементов, связанных между собой. Et donc Freud baigne dans un univers. То есть Фройд погружается во Вселенную, Où, en quelque sorte, on est en train de découvrir que le cerveau est un ensemble d'associations. погружается в такую Вселенную, в которой мозг мыслится как ансамбль элементов, связанных между собой. Et tous les premiers modèles auxquels Freud pense, И самая первая модель, о которой размышляет Фройд, sont des modèles de l'association. Есть модель ассоциаций. Ensuite, deuxième point, Freud vient de l'hypnose. Затем второй момент, Фройд приходит к гипнозу. Et dans l'hypnose, depuis Mesmer, c'est-à-dire la fin du XVIIIe siècle, И гипноз, отталкиваясь от Месмера, то есть от конца XIX века, il y a cette idée qu'on est malade quand les choses ne circulent plus à l'intérieur de nous. Там идея такая, что мы больны как раз тогда, когда некоторые вещи они не могут свободно перемещаться или циркулировать внутри нас. Quand il y a des choses qui sont fixées. То есть когда какие-то вещи зафиксировались, остановились. Et que la bonne santé, c'est de tout remettre en circulation. И тогда такое доброе, хорошее здоровье зависит от этой свободной циркуляции этих элементов. Les émotions, Эмоции. c'est la théorie de l'abréaction. Теория абреакции. L'abréaction, la décharge émotionnelle. Ну, то есть разрядки эмоциональной.